снова привет, Питаль, и с снова Юля. Что это музыка? Это любимый мой питомец. К сожалению, не нравится. Но... Одно но... Я его обожаю и танцую просто всегда. Я тебя чужу не буду смотреть. Так, ребята. Что я хотела сказать? Нет две новости. Хорошая и плохая. Хорошая, это то, что мне скоро купят монстряшку. А, плохая, я заболела. У меня горло болит. Ну вот. Сори. Но петь я могу прекрасно. Сейчас. Подождите, я найду какую-нибудь. Так, вот. До утра. И до утра опять не будет спать, и будет вспоминать, опять не будет спать, И до утра опять не будет спать, И будет вспоминать, опять не будет спать. Бардакон еще немного пьяный, да вино из вчерашнего бокала. Поставит пасту, чтоб ничего не напрягало, и просидит, как молчит два часа на кухне. О чем ты думаешь? Уже туда не в духе. Опоздает на работу, как обычно. Ну, а сейчас я покажу свою вам песню, которую я учу в музыкальной школе на хоре. Лиза, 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 Пошла Лиза в леса гулять, ой ЛИ, ой да люли, Пошла Лиза в леса гулять, ой ЛИ, ой да люли, Пошла Лиза в леса гулять. Вот, мой голос превосходный, я уже учусь четвертый год. Мама говорит, что золотая середина, я хотела бросать, но мама мне не дала. Но мне нравится. Я очень люблю музыку. Я хожу на танцы. Я хожу на пение. У меня много чего есть. И сейчас я покажу вам песенку. Пожалуйста, дайте мне ссыль на эту песенку, но только по-русски. обожаю купят. а что ты нам, мадам, поставишь на районе Нас на районе, районе, районе. районе, районе. Район, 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 район.